Сегодня мы проводим наш традиционный всероссийский турнир по смешанным единоборствам, посвященный памяти нашего друга Александра Сердюкова. Данный турнир является мастерским и также является отбором на Кубок России. За первое и второе место в данном турнире присваивается звание мастер спорта России. Сейчас на турнире в качестве зрителя достаточно хороший турнир. По моей категории достаточно очень интересный бой будет в финале, потому что оба полуфинальных боя они завершили досрочно, там на первой минуте. На турнир мы готовили бойцов. С первых дней, как до турнира осталось месяц, мы подготовили тщательно. Потому что мы знали, что основные бойцы с юга, это с Дагестана, это конкуренция, это Сургут, это Москва. Разница любительских турниров и профессиональных в том, что бойцы, которые приезжают на любителей, они готовятся на разноплановых соперников. В том плане, что человек выходит биться с неизвестностью. Выходит один боец, рукопашник, другой боксер, другой кикбоксер, третий вообще самбист, четвертый просто борец вольного стиля.